Так, сегодня вот у нас такой вот у костерка получился. Я здесь старый костер сложил из бревнышек вот этих. Получилось как-то вот так. В общем, про что хотелось бы поговорить. Ну как поговорить? Мысли. Там, кстати, вон, видите, стоит еще этот скульптура. У скульптуры нету чего, не скажу. В общем, это скульптура. Ладно, не буду. Пошлые шутки нудистов. Но это не важно. Там много отростков. В общем, речь-то про что? Вот я так сижу, так думаю, так хожу. То есть реально такая вот обстановка философская, когда и тянет пофилософствовать, и можно пофилософствовать в самом деле. Не хватает, конечно, какого-то, как это сказать-то, не хватает оппонента по диалогу, скажем так, чтобы как-то можно было о чем-то спорить, о чем-то обсуждать, может быть, где-то соглашаться. А так, в самом-то деле, очень интересная обстановка. У меня друг был американец, то есть мы с ним так очень плодотворно обычно какие-то вещи обсуждали. Ну, там какая-то есть общая база ценностей и так далее, и там взаимопонимание. Хорошо знаем друг друга, и плодотворные бывали беседы. Ну так вот, я сегодня хотел, где это, про что поговорить, это про вот это вот, про различные цивилизации. То есть имеется в виду, что вот по сути вот была вот Советский Союз, советская система вся, это была вообще-то отдельная цивилизация, если что. Здорово. Да я здесь записываю это. Философские заметки. Ну, я потом выкладываю вообще-то. Если будет что сказать, подходи потом. В общем, да. В самом-то деле, все зависит, конечно, от того, как мы определяем цивилизацию, что это такое, но в самом-то деле, вот, если определять какие-то достаточно целостные, достаточно независимые, скажем, от других, ну то есть в достаточной мере, которую там точно трудно определить, сообщество тоже достаточно большое, ну его можно называть цивилизацией. Так что, что оно запрыгало? Костер прыгает, вот он прыгает. В общем, да, и основная моя идея в том, что Советский Союз это была своя цивилизация. То есть там было довольно-таки интересное устройство, в самом деле, всей советской системы. То есть многие люди даже не подозревают того, что Советский Союз вот своей нефтью, ну я думаю, там в основном нефть была в те времена, ну и газом, кормил практически весь СЭФ, ну или как он там назывался, то есть страны Варшавского договора, СВД. То есть потому что была создана такая система, там, не знаю, в 60-х, 70-х, 60-х, видимо, годах, когда договоренности были некоторые с Западом сделаны, что они вкладывают в нашу инфраструктуру, допустим, там трубы проводят в бурение там, и так далее, в разработку нефтяных месторождений. Все это делают, и потом мы отдаем это как бы частью прибыли. Я думаю, там была достаточно большая часть, на самом деле, потому что, к сожалению, вот все те деньги, которые получались из экспорта нефти, они не шли в экономику, скажем так. Может быть, там какое-то количество и шло, но в основном они шли на обслуживание долга вот этого, который уже был из западные инвестиции,
И еще обслуживался долг вот остальных советских республик, скажем так, советских стран. Так что, ладно, но это я так. Потому что многие люди этого не знают. То есть там вот, это был провал в самом-то деле в проектировании, в стратегическом проектировании развития. То есть предполагалось, что в будущем страны перессорятся, вот эти капиталистические. Перессорятся они потому, что когда все эти договоры заключались, там действительно была напряженная обстановка между западными странами, между основными державами. И, соответственно, в соответствии с этим предполагалось, что они все равно, как бы, по теории Маркса, соответственно, в итоге стагнируют, передерутся, и то есть можно с ними, а мы как бы это время переживем, и потом все будет хорошо. Но получилось все не так. Страны Запада образовали одно целое, свою отдельную цивилизацию. У них наладилась экономика, и просто сосали ресурсы из СССР благодаря вот этим странным кабальным договорам. Поэтому, да, то есть моя мысль-то о чем вообще изначально-то была? О том, что надо ценить как-то богатство отдельных цивилизаций, того же Советского Союза. Советский Союз, там же не все было плохо-то. Там была уверенность в завтрашнем дне, там были какая-то сознательное вот это отношение, какое-то ценностное отношение. А вот то, что мы сейчас берем, например, в Америке, там совсем другая цивилизация. Там разрешено оружие, например, там все как-то, как сказать, все более вот эта частная собственность, там все вот эти частные интересы, они там, то есть вот я говорю, что вот с моей точки зрения это просто вот две разных цивилизации. Советская цивилизация со своими плюсами и минусами, и вот американская, западная модель, скажем так. В Германии, кстати, там своя модель, тоже капиталистическое общество, но складывалась своя цивилизация, может быть, подцивилизация западная, вот это вот, потому что можно ее брать как одна цивилизация, и это вот была такая часть подцивилизация. Поэтому как-то так. А мы все это вот стали все это тупо копировать, бросились в объятия, а у нас общество другое, культура другая, люди другие. В итоге все знают, что было в 90-е годы, что мы получили, и как бы, как сказать-то, в самом-то деле 90-е годы это было, конечно, таким мраком, таким временем, скажем так, как это, временем тяжелых лет, скажем так, когда, соответственно, и людей много погибло тоже, и много детей не родилось, и ресурсов много ограбили у России. Поэтому лихолетие. 90-е годы это лихолетие. Поэтому мы как-то так вот растранжирили свою вот эту цивилизацию, свою изюминку. Сейчас у нас, конечно, создалась уже, и все еще создается вот с этим, как это называется, с тараном СВО. Своя цивилизация, теперь снова своя цивилизация. Взяли многое на Западе, но и теперь какие-то вещи из Советского Союза тоже потихонечку берутся, хотя все равно дистанцирование как было, так и осталось от Советского Союза, от советского строя. Но то есть как-то надо учитывать вот этот опыт разрушения своей цивилизации. То есть все-таки, как сказать-то, в этом была ценность определенная, то есть потому что у Советского Союза тоже были большие достижения, достаточно большие, поэтому
Ладно, ничего, на этом достаточно, я думаю. Я попытался выразить мысль, не знаю, как получилось. Немножко растеклось по древу, но... Так, ну все, всем до свидания.